Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие. Ну вот я сейчас готовлюсь к очередному судебному заседанию. А вот кто не в курсе, скажу, что я подал в суд на эстонскую полицию за незаконно выставленный штраф. Штраф за песенку, за пародию «День Европы». Перед майскими праздниками полиция начала разгонять такую волну, что мы будем запрещать агрессивную музыку, там штрафовать, арестовывать. Что такое агрессивная музыка, конечно же, никто не понимает, но при всем этом полиция назвала только одну песню, которую они вот причислили к этой агрессивной музыке. На удивление, это самая, пожалуй, безобидная песенка — это «Катюша». И вот меня удивляет вообще, их там в полицейской академии, что ли, на специальном курсе обучают, как думать жопой. Потому что головой придумать такую хрень, которую они иногда выдают или пишут в протоколах, ну это просто нереально. И вот я решил, что если вот уж эта песня была объявлена вот запретной, агрессивной, ну давай-ка сделаю я тогда и на нее пародию специально тем дебилам, которые периодически встречаются в рядах эстонской полиции. Объясняю вам. Вы запрещали песню «Катюша» в период с 5 по 9 мая 2023 года. Сегодня 13 августа 2023 года. Поэтому ваше и без того незаконное антиконституционное ограничение сегодня не действует. Поэтому я ничего не нарушаю. Расцветали натовские базы, поплыли ракеты над землей, выходила к трибуне Гайя Каллас, чтоб плеснуть очередной ней. Выходила, песню заводила про войнушку против медведя. Мы эстонцы, мы в НАТО, это сила, нам поможет 5-я статья. Разбегутся бравые эстонцы по большой, по матушке земле, где тепло, ну а где колбаска дольше, родину вертели на е. Ты скажи, высокие налоги, нам зачем ты, сука, подняла? Мы стартаперы, мы единороги, не нужна такая капала. Наши деньги тихо ты украла, накупив железо для хохлов, и платить всех эстонцев обязала 30 лет проценты со счетов. Дети плачут, папы, мамы тоже, не о том мечтали мы когда. Поднимались святые триколоры, пели дружно мы мои дома. Ля-ля-ля-ля, ля-ля, куй каугел улица. Вспомни, Кайя, жирную сметану, что в совке ты ложками жрала. А теперь ты подстилка генерала, землю всю под базы отдала. Расцветали натовские базы, и в Эстонии Армагеддон. Три балтийские шлюхи тихо сняли флаги перед зданием ООН. Три балтийские шлюхи поснимали панталоны да перед Кремлем. Пока-пока, пойте песни, песни поднимают настроение.